Ви Знову у громадській приймальні на каналі Київ. Дякую, що залишаєтеся з нами. Існує стійке уявлення, що татова донька це донька олігарха. Капризна егоїстка, вона отримала від папи ім'я, бізнес, спадок і пропуск в певні кола суспільства. Частково це буває саме так, але було би дуже несправедливо розглядати це лише з такої точки зору. Отже, подивимося з усіх боків, що означає поняття татова донька: чи можна дівчині жити постійно оглядаючись на батька? Чи впливає такий спосіб виховання на стосунки з майбутнім? чоловіком. Запитань дуже багато, а відповіді вже замыть. У громадській приймальні Тетяна Дугельна провідний психолог, експерт України. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашій студії. Здравствуйте. І усіх, кому не байдуже ця тема, запрошую приєднатися до нашої розмови. Телефонуйте у прямий ефір 223-09-71. Отже, тетяно спочатку розвіювання міфів тату, донька це не обов'язково донька олігарха. Безусловно, ета. Це... Действительно, не только миф, это большое заблуждение. Папиной дочкой может стать любая девочка, любой ребенок, которого воспитывали слишком залюбливая. Вот говорят, да, любви много не бывает. В данном случае бывает. Вот именно из-за чрезмерного, большого количества внимания со стороны папы и любви и неправильных детско-родительских отношений, вот реально сразу вот там все уже неправильно было. Давайте отойди по порядку. Что означает понятие тату водонька»? Чи є тут место вообще для проблемы, а, а, або, возможно, мы что-то просто Знаете, считается в обществе, что, например, ведь папина дочка и маменькин сынок – это где-то плюс-минус две социальные проблемы. Но если маминых сыночков осуждают, говорят, что они безответственные, говорят, что они не могут ничего решать, что они совершенно, ну скажем, оторваны от жизни, то вот папина дочка – это хорошо. Потому что якобы папина дочка, это папина дочка, это тот миф подтверждает тоже миф, кстати, установку, которая пришла от нас однажды где-то зародившись, что сына мы рожаем для того, чтобы он ушел из семьи, а дочку для того, чтобы она всегда оставалась. Угу. Это совершенное заблуждение. Это основная причина проблем отношений потом ребенка, который вырастет с противоположным полом. И поэтому папина дочка, я все-таки считаю, такой же серьезной проблемой, как маменькин сынок. Но мы о маминых сыночках уже с вами говорили э, несколько недель назад. Да? А вот папина дочка, проблема, да. Я как семейный психолог утверждаю с полной ответственностью, это большая проблема. Потому что э, строится эта проблема на большом количестве негативных эмоций у девочки. На огромном количестве. Самых негативных эмоций. Именно негативных эмоциях. Какие это? Хотя хоча кто хоча ее в семье люблять. У нас, дорогие, есть да. глядач на телефоне. Ну, доброго дня, мы слушаем вас. Здравствуйте. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, не ли вам, что в первую очередь папа для своей дочки должен быть авторитетом? Это первое. Второе. В чем это заключается? Если взять истории, самая известная, да, империя... Восточная, да, Римская империя, я имею в виду не Западная Восточная, которая придержалась э, центром Константинополя, которая придержалась больше тысячи лет, там традиция была, что именно дочь, э, дочерей воспитывали отцы. И довольно успешно это все развивалось. Это первое. Э, и не кажется ли вам, что э, авторитет еще и э, подтверждается тем, что... Отец должен знать все о, о, о женской психологии, о том о, даже размер груди, чтобы именно дочка спрашивала все эти вещи, даже менструальный цикл, и только у отца. отцах. И тогда, я думаю, таких проблем возникать не будет. Пожалуйста. Заразумела ваше запитание. Да. Чьи у, у тела батька батьков же? Татова донька е. есть? Есть. Че, че? Очень четко есть. Благодарю за этот такой прекрасный вопрос, скажем, и тезис. Скажу сразу, что авторитет и ответственность вы абсолютно правильно определили. Как основа, заметьте слово «воспитание». То есть отец должен воспитать ответственность у девочки за ее жизнь, чтобы она умела самостоятельно принимать решения, а не сравнивать с идеальным авторитетом отца своего избранника, а не каждый раз спрашивать папу, ведь ты же лучше знаешь, что мне надо. Надо же размер груди, надо знать папе. Боже мой, я как семейный психолог категорически против таких вещей, потому что если отец вмешивается на территорию менструального цикла и всевозможных... Интимных вещей, связанных с дочерью, это Одно подтверждение. Он не имеет нормальной интимной жизни, извините, со своей женой. Он в дочери увидел молодое, красивое тело. И вот его авторитет зашкалил. Извините, я сержусь, потому что я специалист по женской сейчас проблематике здоровья. Потому что если такой отец есть в такой девочке, эта девочка обречена на несчастную личную жизнь и на бесплодие в будущем. А это проблема это э, из такого незначительного нашего с вами философского обсуждения. Папины дочки. А Дальше это личное здоровье. Куда? Какой размер груди? Опомнитесь, а люди добрые. Что это такое? О чем идет речь? Авторитет, да. Но авторитет, Но он ограничивающий на определенном возрасте. И, и вы знаете, когда мне говорят, у нас папа купает дочерей. У меня у самой две дочери. У, на, у нашей семьи две дочери, 23 года и 12 лет. Папа не имеет права купать ребенка больше, чем 2-3 месяца. Все. С полугода он может только поливать сверху водичкой, потому что там идет вопрос интимной гигиены а, новорожденной девочки, потом интимной гигиены маленького ребенка. Папа не должен на этом вообще фокусировать свое внимание. Ты научить, Папа социальное а... существо. Будь добр, в социуме научи. Научи зарабатывать деньги, научи достигать результатов э, профессии, но не лезь в интимную сферу, потому что интимная сфера, знак равенства, принадлежит мужу, мужчине. Что это такое за безобразие? Ну, давайте будем смотреть. А, Извините за эмоциональность, потому что проблема реально существует. Психологический инцест, это называется. Вы абсолютно правы. То, я, я, говорю, я, я это, это психологический инцест. Это то, что сейчас наш слушатель. Озвучил, это психологический инцест. Если папа лезет, дело в том, что вы понимаете, нельзя брать культуру Востока и перекладывать на украинскую мудрейшую культуру. Украинская мудрейшая культура корнями уходит ведичество. В ведичестве очень много есть прекрасных инструментов, как воспитывать девочку, мальчика, как их вести по жизни, по, по возрастам и так далее. Но у нас сегодня не эта тема. На Востоке, когда, между прочим, армяне именно это делают, когда у девочки первые месячные, то папа устраивает праздник. Он говорит, моя маленькая девочка созрела для того, чтобы стать женщиной. Но это праздник культурно выращенный. И возьмите, давайте возьмем вот эти вот вещи из разных других культур, засунем на нашу нездоровую психологическую атмосферу отношений папа-мама, э, которые постоянно разводятся, ругаются, что-то выясняют, и тут давайте детьми будем перекрываться. Дети не инструмент Зрозуміло. манипуляции отношений между мужчиной и женщиной. Разрозумела. Давайте повернемся все же таки от да. эмоции до сути ну, вопроса. Как самовызначить татовых донек? Вот перед нами купа девчат. Как як вызначить, какие узнаки татовой доньки у у, у девчат есть. Эти uh, особенности в принципе сразу видны по тому, как она строит отношения с противоположным полом. Смотрите, первое... пане Татьяна, я, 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 от звоночек у нас, снова Батьку. Доброго дня, мы вас слушаем. Доброго дня. Доброго дня. Пани Татьяна, вот вы так все-таки так гарно рассказывали в отношении мне это просто стало очень неприятно. Моя дочка, вона має саме краще. І вже її вибереха їй 28 років вже. Я не... підношення класів. І те, що там, там казали, там відносно, ну, я не буду говорити. А ви дивилися не лікарська іще. Бо мої син ну, 29 роки. Уже дівчина себе. Зрозуміло, ваше запитання. І ви, і, і ви, ні, це не питання. Це вам нарікання для вас. И зачем вы так рассказываете, рассказываете, что рассказываете, что... Мы что, вас разумеем, дякуем, Еще раз повторю, заново, в нашей семье две дочери. Мы с мужем, счастливые родители, у нашей старшей дочери 23 года. Поэтому я говорю не только как психолог семейный, психотерапевт, я говорю в том числе как жена... Мама двоих дочерей 23 и 12 лет нашим двум дочерям. Ну, это так. Я просто у нас порачататься. Давайте у нас вернемся, вернемся к тому, что это проблема и как мы это увидим. Девочка, которая зависима от мнения отца, абсолютно, то есть ориентируется на него как на абсолютного кумира и авторитета во всем, она будет выбирать, во-первых, у нее будет очень трудно в э, личная жизнь складываться, и она будет выбирать всегда мужчин. С старше себя. То есть ей все время будет хотеться, даже повзрослев и даже прожив определенный кусок времени и за 30, и за 40, поверьте, у меня бывают 40-летние женщины, которые не создали семью. И когда мы начинаем разбирать отношения в родительской семье, оказывается, что она живет с глубочайшим чувством страха. Вдруг она выберет не того, кто понравится папе. И они уже пытались, и, и папа всех э, напрочь э, говорит, что он не, под, не подходит, mm -hmm. он непригодный, он не такой, как я тебе хочу, а ты, ты достойна мне лучшего. Это головная что? ознака, правильно? Выбир, э, с, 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 То есть выбор старше и на родителей. И, как правило, у таких э, девушек 28-30 лет я нет семьи. От у нас mm -hmm. для начала Доброго дня, мы вас слушаем. Здравствуйте. Доброго ну, дня, Ну, Во-первых, я хочу сказать, что практически со всеми выкладками, которые вот доктор говорила, я согласен. Так, Значит, я хотел бы уточнить вот какой момент. Бытует мнение, что вот если в семье мальчик, то папа учит, мама воспитывает. И девочка наоборот, мама учит, папа воспитывает. Вот прокомментируйте, пожалуйста, если можете. За благодарю за вопрос тут вопрос вот в чем в правильной семье мама любит а папа учит неважно по половому признаку давайте раз понять именно любит это значит потакает всему дочери или сыну ребенок это ребенок для родителя нет понятия какой он по полу это ребенок то есть мама любит, наполняет любовью во всем. Ну, собственно говоря, что и делают многие наши мамочки, прихватизируют этих детей и начинают манипулировать. А папа учит, вот где ключевой момент, что такое учит, обозначает сферу ответственности, учит достигать цели, нести э, определенную свою э, мировоззренческую платформу. Папа это ориентир на высокие достижения и результат. То есть папа показывает любому ребенку, потому что на сегодняшний день и девочки, и мальчики. Нужно уметь достигать результатов в социуме. Это профессия, это выстраивание отношений с друзьями, приятелями. То есть своя жизненная позиция. Это все, за что отвечает папа. Я считаю, что немало. Байская проживая калуцинность безусловно. А у нас, а мама у нас на со содержит вот это вот состояние комфорта, понимаете, любви. Вот когда вот ты понимаешь, что мамочка, все, душевит, подушу. Да, вот в у да. нас на звездку Матуся на mm -hmm. Доброго дня, мы вас слушаем. Доброго дня, пані Тетяна, Ольга, місто Київ. У нас якраз доречна проблема, те, що зараз розповідаєте. Я швиденько донечці 5 років, вона родила її в 40. Ми всі вмиляємося, любимо, кохаємо, ніжимо. Особливо вона робиться наш папуля. Папуля у нас постамент на першому місці, і донечка його любить, і він донечку кохає. Нам це все подобається. Але я розумію, дитина 5 років, вона соціалізована, спілкується, контактна. Але я далі розумію, що треба щось зпиняти яким чином пояснити нашому папулі, що донечка це не тільки цясічка, а це майбутня жінка, мама. Тому що у дівчинки зараз сформувалася, яка ситуація? Вона каже: я виросту, народжу собі хлопчика, який буде ходити на роботу, а я буду тратити його гроші. Зрозуміло? І ваше... розуміє, що це наш папуля заклав, що у нас папуля все донечці віддає. Дякую ему за воспитание. Отже, перешли до рецептик. Да, прекрасно. Это называется рецепты профилактики, чтобы не вырастить. Вы знаете, вот для нашей э, зрительницы скажу следующее. На самом деле наступает в ваше время уже тот момент, когда надо вообще отдать папе ребенка. То есть в 6-7 лет вы вообще, как мамочка, должны отстраниться от воспитания. Будет это ваша дочка, в данном случае дочка, или был бы у вас сын. Почему? Потому что до 5 лет вы любите все, тем более долгожданные, тем более, я так понимаю... Доченька пришла познаватенько к вам. Так вот, пусть любит пока. А вот в 6-7 лет вот его надо привести к пониманию, учить ограничениям, говорить ⁇ нет, это можно, это нельзя ⁇ Вот когда она пойдет в школу и когда принесет оценку, то за хорошую оценку наказать, но вы понимаете, что наказания тоже бывают гуманные, когда объясняется, угу. почему, что тебе это даст и так далее. Что касается пятилетняя ваша девочка, которая говорит ⁇ я вырасту и там рожу ⁇ да, себе, вот, это не папина установка, это то, что он, она реально видит в вашей семье. Ваш папа хорошо зарабатывает и обеспечивает вашу семью. Слава Богу, Такое счастье должны иметь многие семьи, но многие не имеют, к сожалению. Поэтому, слава Богу, пускай это она видит. Вопрос в том, что делаете вы при этом. Вы раздражаетесь на папу или на мужа, соответственно, да? Или вы дочке рассказываете, что могут быть разные варианты. Вы берете с ней вместе эту куклу, которой она сейчас увлечена, и рассказываете, что вот эта кукла может быть твоим ребенком. Более того, еще скажу, вот именно в этом возрасте, уже в 4-5 лет, закладываются основы, основы. половой сексуальной культуры. Сексуальная культура – это не про секс, вот то, что взрослые думают. Слово «секс» в переводе с латыни обозначает «пол». То есть межполовая коммуникация. То есть, психо... так, как сказал один из наших зрителей, психология женщины. Но Какая психология женщины? Ребята, вы не знаете психологии мужчин. Мужчины, начните разбираться со своей психологией, потом пойдете на нашу территорию. Потому что mm. на самом деле это вот такая каша. Я хочу тебя понимать, а сам себя не понимаю. У нас еще один звеночек. Доброго mm. дня, мы слухаем у вас. Добрый день. Добрый день. Прокомментируйте, пожалуйста, какое явление было у друзей в Финляндии. У них две дочки. И меня поразило отношение отца и мамы с уже ну, 80 лет о том, что вот они ходят в сауну голыми, все спокойно с детьми. Они могут ходить точно так же голыми в бассейне, и отец, и мама при дочерях, и они в своем бассейне купаться. И вот такая вот развязанность, я имею в виду, ну, несколько шокировала меня, но для них это является нормой. Зрозуміло, вам. Для багатьох европейских країн це дійсно норма, але чи можна... это можно эту норму взагалі, то это порона, не про, норма. Это на нас? Это проблема. Даже в любом обществе это проблема. Если у, в семье, где есть детско-родительские отношения, где есть отношения мужчины и женщины, где есть отношения разных ролей, настолько отсутствует понятие ин, интимных границ, а тут они стерты абсолютно, эта семья склонна к э, размытию абсолютно всех ценностей. То есть на самом деле при внешне кажущейся такой свободе внутри у этих людей очень много нереализованных потребностей. Я вам скажу, даже не обычного там ценностного характера. У них нет просто элементарных духовных ценностей. У них все закрыто только на уровне базовых. А почему? А чем отличается это тело? Знаете, вот в 3-4 года, когда папа, вот безответственно, кстати, тоже рецепт профилактики, безответственно ходит по дому, в нижнем белье, даже в нижнем белье, это травмирует психику маленького ребенка, потому что в 4 года впервые мальчишечка и девчоночка начинают думать, А чим ми відчаємося? А як ми відчаємося? І тут папа якийсь то странний, а тут ще вдруг рібенок увідять його в душе. То, то це травма. не норма, це, Это це травма. Его травма. нужно і збігати. Зрозуміло, пані Тетяна. Я дуже дякую вам, що завітали, завітали сьогодні до нашої студії. І нагадаю, Тетяна Дугельна, провідний психолог експерт України, розповідала сьогодні про те, з якими проблемами можуть стикнутися татові доньки. Залежати від когось або належати комусь, звісно, в розумних рамках непогано. Але Будь-якій залежності не варто переходити межу. Пам'ятайте, турбуватися про себе це не егоїзм, тому що перша власна відповідальність завжди за себе. Утім, вибір, звісно, залишається за вами, адже громадська приймальна лише консультує. Дивіться канал Київ. Разом подолаємо проблеми. До побачення.